Вже знайомий користенцям переможець літературного свята просто на покрову Дмитро Березов, який став героєм нашої програми Запрошення в душу і, судячи з переглядів в інтернеті, полюбився містянам, дещо розширив обрій творчості і почав писати прозаїчні твори. З деякими з них завітав до нас у студію і зазначив, що вірші також залишились у його житті. Мої стихи подобаються більшому кількості людей, ніж моя проза. Желание ее писать э, ⁇ это не акт выговориться. Мне не так много есть что сказать. Э, это желание познавать мир с другого ракурса. Когда я с вами разговаривал в прошлый раз, у меня уже были написаны те работы, которые я вам сегодня подарил. Это был последний сон. Как обычно, мы уснули вместе, старая и счастливая. Когда-то давно я думал, что от стариков воняет. Этим удовлетворным дыханием старости, которая ни с чем нельзя спутать. Но она благоухала: обнять ее означало быть похороненным под покровом фиалковых лепестков, но не прикасаться к ней жальтесь это выше моего терпения. Она выглядит так же, как 50 лет назад, в день нашего первого свидания. Моя молчаливая девочка в прекрасном платье, такая загадочная цветущая. Мы сидим у края лодочной станции, смотрим друг на друга и не притрагиваемся к бутербродам, завернутым газет Ленивый прибой еле касается наших ног. Я думаю о том, любит ли она тростниковый сахар, и целую ее так, как никого после не целовал. Она всегда щурит глаза, будто собирается чихнуть. Мы молчим, но в этом нет никакой неловкости. Я спрашиваю ее, что она любит по-настоящему. Она отвечает, что любит, когда все хорошо. Я говорю ей, все хорошо. Люблю, говорит она. Отовсюду нас свал чудный свет. Он накликал нас по имени и заигрывал с теплой речной пеной. Мы смело шагнули на его зов. Она подала мне свою худенькую руку, словно кипарисовая веточка проскользнула сквозь мои пальцы. Тело наполнило теплота, и все вокруг растворилось в самых удивительных оттенках фуксии и шампанских брызг. Вы слышали мое чтение, я зарекаюсь больше так не поступать, правда. Я это делал уже раньше, но вы меня уговорили, просто из-за хорошего отношения к вам я, я начал читать свою прозу. Это дурной тон для меня». Я думаю, що я поет, я вправе читати свої стихи, тому що я делаю это лучше любого другого, хто бы за них взявся. Я, я уверен в этом. Насчет прози, здесь я писатель, но нічтес. Но Прозаїчні твори Дмитра Березова поки що недоступні широкому загалу. Проте вони не пересічні, глибокі і романтичні водночас. І, прочитавши перше речення, неможливо відмовити собі у задоволенні прочитати твір до кінця. Много літ назад теплу весну, Я шел с прекрасной девушкой вдоль тенистой набережной. Я влюбился. Она была юным милым созданием, армянка из богатой фамилии. По-моему, ее звали Жизель. Она аккуратно и грациозно ставила каблучок при каждом шаге, а я некрасиво растопыривал ноги, шаркая рядом. Мне хотелось ее удивлять, но я никогда этого не умел. Проходя мимо булочного лотка, мне удалось стащить с прилавка румяный горячий багет. Я размахивал им как кинжалом, а воздух вокруг него наполнялся свежим ароматом печеного хлеба. Хоть животы сводили голодные колики, но, несмотря на это, на потеху Жизиль я крошил в руках багет и щедро швырял большие куски в голубей. На всю улицу был слышен ее звонкий смех и испуганная порханье птиц. Была теплая осень. В порту меня ожидали друзья. Наша мечта должна была осуществиться именно тем утром. Корабль отплывал в новый мир, наполненный невиданной красотой, знаниями, приключениями и богатствами. Мои друзья залезли на смотровой кран и встревоженно глядели на дорогу, где я так и не появился. Я был влюблен в прекрасную девушку, в армянку из богатой фамилии, по-моему ее звали Жизиль. Тем утром, крепко обнявшись, соприкасаясь ресницами, мы не хотели расставаться ни на секунду. Я больше никогда не видел своих друзей, а Жизиль никогда больше не встречалась со своей семьей. Мы были влюблены и бедны. Не всегда удавалось сводить концы с концами, но мы легко находили утешение друг в друге. Мы были уверены в том, что постареем одновременно и вместе. Была холодная зима, Жизель сильно заболела. Она не вставала с кровати уже неделю, а я не мог отыскать денег, чтобы купить даже чаю для нее. У нас не было родных и близких, никого, кто бы мог помочь. Она видела, что я боюсь оставлять ее одну. Я боялся выходить из дома. Но больше этого я боялся возвращаться домой с пустыми руками. Я боялся проходить мимо пристани. Я боялся садиться в подплывающее судно. Но страх оставил меня, когда город исчез за горизонт. Да, у меня много сюжетов. Сейчас я занимаюсь повестью, которую я вынашивал 4 года, как короткий сюжет. Роман, за который я взялся, придет с армии. Он, он вступит в жизнь... Написание его вступит в жизнь, когда я окончу повесть. Есть другие зарисовки. Справжнего поэта-письменника вирізняє не то, что он может писать, а то, что написать не для него неможливо. Нехай в стил, нехай для невеликого кола читачів. Я чувствую в себе большой запал, я не сдаюсь, я знаю, что хорошая, полная работа, раскрывающая идею сполна. вот. Моя первая цель. Я, я думаю, роман, который трудом и потраченным, затраченным временем себя окупит, ну тем, что он просто будет есть. Я пока не планирую просто продажи. Цілком ймовірно, що ми, як не амбіційно це заявляти, стаємо свідками народження нової зірки української літератури. В усякому разі ми бажаємо Дмитрові, аби ця зірка засяяла як найяскравіше і як найшвидше. і римовані, й прозовані його рядки великими тиражами розійшлися світом.